какой красота. У нас все зеленый. Ну и у нас уже почти все зеленый. Да. Где это у вас? Вы из какой страны? Как настроение у тебя, красавица? Вы из какой страны? Я из Таджикистана. А я из России. Сол, приветствую. Вы были когда-нибудь в России? Ну, конечно. А в каком городе? В Волгограде город-герой. Да, совершенно верно. Что там, работали, да? Я там и до сих пор и работаю. Сейчас у меня отпуск. Я к папу и маму своей этим приехал. Проведать родных приехали. Ну, конечно. А что у вас там в Таджикистане нету работы, да? Ну, работа есть все равно. Не как в России. Ну, в России больше, да, работы? Или платят больше? Ну, больше заработок, если ты трудишься. Если ты трудишься как человек, ты трудишься, конечно, ты свои этого... Если ты туда пошел гуляться, кайфовать, выпивать, курить, отдыхать, вот эти, ты себе не можешь билет купить обратно, не можешь патенту или налог отдать, или ты не можешь никакие документы сделать. Когда ты поедешь этой страной, ты должен знать их менталитет, хоть их язык нормально, чтобы все, что у них есть, это, ну, ты, как говорится, поедешь в город одноглазный, себе, сам стан, ну, себе посчитай, что ты одноглазый, вот так, как у нас говорится. Ну, как сделать, чтобы ты был уровень? Ну, чтобы соблюдать, как бы, если мы приехали к вам, мы должны вести себя как гости. Вы приехали, вы должны вести как гости. Так? Конечно, ну, да. Но Россия это, вот, СССРский этот, это моя страна, это моя родная земля. У меня 4 сняха русская, все мои родственники русские. Я уже не могу свои костей и свои ногтей снимать, забрать, например. Так что так говорю тебе, красавица моя. Низкий поклон русскому народу. Я их любил с детства. И буду любить, и буду соблюдать. Себе буду контролировать как мужчина. Все правильно. Мы все были 15 республик. Мы все были сестры и братья. И мы была сильная страна. И сейчас мы сестры и братья. За некоторых... Что? Я говорю, что мы были сильная страна, и нас весь мир уважал. Да. Вот веришь, не веришь, все народ хочет этого союза, как бы союз Советских Республик. Этого все ждут, этого все любят. Даже наши дедушки, старики, учителей, когда умирают, мы к ним поедем же, у них есть сколько дней, они все равно разговаривают. Говорят, добивайтесь, чтобы были все вместе. Да. Не будете так. Если вы вместе, как веник, все чистите. Все как веник. Ну, венику как ты не можешь сломать. Самый сильный человек даже не может венику сломать. Если его снимаешь по одному, любого можешь сломать. Вот нас так и сделали. Нас разделили, раздербанили. И теперь хотят поодиночке ломать нас. Да.
Ну, Но они Россия ничего сделала не первый сможет. шаг. Сами у них Гитлер. Послушай, никогда не забудь, что не дай Бог какой-нибудь это будет. Мы все даже женщины нашими стоим приедем. Да. Нас эта беда всегда Понимаешь? сплочает, и всегда мы соберемся в кучку, если будет всем угроза. Не всегда. Вместе целая страна, вместе дружная семья. Да. Только Украина скурвилась, А вы из ее какого обманули. Откуда? Украина, говорю, вот она предательница. Украина предательница. Но Украина это СССР же. Ну, они СССР, ну посмотрите, как они повели себя предательски. Не то, что они. Здесь были Эстония, Латвия, Литва. Даже уже Югославия хотела соединиться к нам, если помните. Ну да. Вот у них герб тоже был с нами. Югославия, герб был Так, а СССР. Советский Союз почему и раздербанили? Потому что они боялись, что социализм придет на весь земной шар. И капитализм выкинут за борт. Не будет этих буржуев. Они этого испугались. Вот поэтому они нас и раздербанили. Чтобы с нами было легче Я что справиться. говорю? Я что хочу из Бога, благословляю Бога, чтобы сперва был мир. И кто жив остался, пусть соединится к нам. Мы были вместе и останемся вместе. Мы не должны слушать другого. Они обманывают. Ты всегда станешь долгом. Не делай так. Они тебе думают, сколько эти дают, они не за что тебе дают. И как говорятся, на халяву уксус сладкий, но они один раз тебе без ничего дают, второй раз дают, третий раз. Вот если я, например, к вам на работу приеду, например, да, вот, если там, да, я один день, если работаю, 7 дней не работаю, если 2 дня работаю, 15 дней не работаю, вот ты знаешь уже сколько минус, сколько это, сколько это. Я с первого дня, когда туда пошел, я снимал себе самую красивую квартиру среди всех русских. У нас с братом в Волгограде есть почти 400 больше гектаров. Мы выращиваем, у нас маршрутки свои, мы с маршрутками занимаемся. У меня ВНЖ бессрочный, постоянная прописка, постоянное место жительства, все у меня Россия. Угу. Ну, Россия уже родина твоя, практически. Конечно, я же сказал же, я сразу сперва тебе сказал же, с гордостью, с такой мужеством, с такой уверенностью, вот, открыто, вот так красавица. Ну дай Бог, чтобы мы все опять соединились. Вы из какого города? Мы всегда соединены. Мы всегда. Город Ярославль. Кто любит? Город Ярославль. Город Ярославль, да. Это город-сказка. Вы были там, что ли, у нас, да? Нет, я не был, но я по истории всегда читал. Царь любили это место. Там первое зеркало, которое готовили на... Не знаю, это городок или, по-моему, там была какая-то... Но называется Суздал. Суздаль. Есть, да. Да. Потом, когда мой папа в Крым поехал, мой папа был агроном, он Россию закончил. Он там работал, свои дипломы защищал при Союзе. Да. Потом пришел сюда, работал агрономом. Вот это, разные фрукты, овощи, вот эти. Ну, агроном, короче. Я из папы просил, когда вот этот наш пошел, я папу попросил, что пап, когда едете этот раз Крым, пожалуйста, папа,
Не забуду, девочки вот такие красивенькие были. Мне папу привез, веришь, не веришь, сели куча, почти больше 10 штук. Я все свои братья, сестры сам подарили. Ну, было вот так, да. А так я не был в Ярославе. Ну, ладненько, побегу я. Всего вам доброго, всего хорошего. Мы все вместе, мы сила, да? Да. Все, счастливо. Хочу назад в СССР, где наше детство золотое. Хочу назад в СССР, где я душой и сердцем молод. Осталось только вспоминать ушедших лет былые грезы. Не возвратится время вспять, в глазах застыли счастье слезы, но в сердце до сих пор моем живут красивые сюжеты. Наш старый двор, где мы вдвоем встречаем нежные рассветы. Хочу назад в СССР, где наше детство золотое. Хочу назад в СССР, где я душой и сердцем молод. Хочу назад в СССР, вернуть свои былые годы. Хочу назад в СССР, где мне до боли все знакомо.